в нашем морском театре объявляется дискотека. Как замечательно танцуют наши девчонки! Весело, интересно и оригинально. Но танцы продолжаются? Я больше нечего снимать, он же все остальное под водой снимет. На тебе дадут видео. Он даже сказал, что нужно посмотреть, что если не понравится, то нужно не брать. Не следи за последним словом предложения. И водички. водички. И Чтобы мне было. возьмите водички. Водички пойдем. Не оставили вас в работе. Ведь каждый день они с нетерпением ждут встречи с вами и сын не вашего вашим аплодисментам и вашим коликам. И если вы что-то... переместиться по времени и и оказаться на родине следующего нашего гостя в стране Южной Америки, Чили. Алонсов вот молодой морской белый. Он очень резкий и темпераментный молодой человек. Алонсо вот артисты стал недавно, но сегодня он вас познакомит со своими чилийскими традициями. Единственная просьба, когда будет выступать ваша дома, пожалуйста, не вставайте со своими Thank uh you. -huh. Так, Игорёш. Класс. Понравилось? Да. На дельфине катался? А что это, Игорь? блин, ну, ну, капец какой. Ну дайте мне доснимать. Ну, пошел, блин, ждать. Да. Ну что народу заходят люди? Ну мне надо обойти целый круг, как я ребенка сниму. Я ж не каждый день здесь. Игорешка, мне ручкой. Если тебе за уходом где-то до 80 метров, Пока ты идешь к ней на контакт, она будет уходить. Если ты зависишь, она сама к тебе приходит в контакт. Вот так и здесь. Ты начинаешь на них прыгать, они, естественно, все разобраться. Встань, они подойдут, возьми руку, и ни в коем случае не тянись. Они будут все туда, тянуть, Смотри, снимай вас. Нормально, так нормально. Дышало хорошо, вот хорошо. Но замерз. Так, понимаешь, как ты снимаешь, что я поставлю. Так, все, Спасибо вам большое. Флешка, флешка, у тебя есть с собой флешка? Да. мне флешку дайте, куда я вам не буду. Сейчас. Что, не можешь вылезти, я вам оттуда дам, потому что она у меня не, не, не там... Не, штука. мне надо просто закрыть а. калитку. Да вылазь уже, Игорь, давай. Все, Игорюш, сейчас просто представление скоро начнется.

Vai a suplir, não aguarde. Vai conseguir. 1 добавijk avan... ained, acorde. Agora com as mãos. 2 с обеим, так, давайте. Сейчас такая. Просто ножки назад, Леша, они что, уже все погрузил а что ли? А? Погружаются? а вы знаете, где первом этаже, там же есть иллюминатор. А он будет под водой снимать. Мне просто вот сейчас, до этого момента. Там же, я знаю, там снимать. А и там тоже, да, можно? Вот это окно наверное, не очень прозрачная. Все уже, они уже там. Мы их уже можем, женщина только внизу дониматором. Мы же там пойдем посмотрим. А тут? Что тут? А, а как? как? Я так понимаю, что не пока тренируются. Ну Хорошо. это еще минут пять. Слушай, а ты можешь постоять их доснимать? Mm -hmm. Хорошо. Uh -huh. Так а что их снимать? Mm -hmm. Смысл есть? Так слышишь, может они, может они просто всплывут, я нажму на кнопку? они всплывут. Зачем нажимать дальше, смотреть все дальше?

Друзья! Хорошо. Да. Кать, пойдем, пойдем, пойдем. Ты присесть, тетя попросила нас посидеть. Так пошли там сядем, в серединке. Поднимайся. Любимое блюдо народного колонса – это острый чизлимей. Скажи, служище, а что будет, если съесть много перца? Ой-ой-ой, будь осторожен. А у вас есть старого снова на задении, если не Но вот продолжаем. Друзья, вашему вниманию, элементарно, челинская выдержка. Вы только посмотрите, его нет. Вот смотри, котик и тренировка котиков. Хотя а ты видишь котиков? Котики вон на сцене. Морские котики. Не интересно? Вон, смотри, как он умеет. Да. Такие же ласты, как у Игоря, вон посмотри у него. Его нервы, как стальные канады. Но кто же смог? Но кто сможет удержаться от такого согласия? Подождите, а где рыба? Может быть, она упала в бассейн? Давайте посмотрим в бассейне. Что, нет? Кто? Где наша рыба? Что, нету? Может есть пляжи. Любимые... Так же, как и в любой другой стране, где есть пляжи, любимая игра на Чили – это пляжный на волейбол. Алонсо, давай поиграем. Поплыли. Мы да, ничего не всплывали. Алонсо, давай поиграем. Алонсо, замечательно. Алонсо, вам еще раз. Что, что не, чё, чё не Или нам Если топать? Что не всплывали? Да я не знаю, что-то он ему рассказывал. Дельфины как раз подплыли. Да, ей. И... Ну, конечно, мы идем туда вниз. Сейчас. Да. Да? Ну, пошли. Выключай. К этому. Да. Куда мы пошли?